что ж, дорогие друзья, наша программа продолжается. Я хочу еще сделать одно объявление. Я думаю, что оно будет интересно, но только для тех, кто у нас англоговорящий. Дело в том, что я уже много раз рассказывала вам про такого удивительного человека, который уже почти 60 лет нет на этом свете, но говорят, что он наблюдает за нами со звезд. Это Бруно Грёнинг. И приезжает доктор, врач из Германии, с руководителем этой большой группы, которая во всем мире сейчас функционирует. Есть круг друзей Бруно Грёнинга. У нас здесь тоже в Чикаго есть. Почти в каждой деревне или в соседней деревне от вас есть обязательно этот круг. И люди там собираются, это бесплатное совершенно общество. То есть вы можете сделать, конечно, донейшн, и помогать им нужно, но вы можете участвовать в собеседованиях и говорить о здоровье, и вам помогают выздоравливать. И приезжает достаточно известный в Германии врач Гюдо Карри, и он будет делать лекции в нескольких местах, поэтому он здесь будет почти неделю, и даже чуть больше, и вы можете посетить, если вам интересно, потому что он будет рассказывать о тысячах интересных случаев, когда люди, собираясь просто так и говоря о своих, проблемах, они вдруг выздоравливали. Больные, которые не могли ходить, начинали ходить. Есть замечательный фильм, посмотрите, он переведен на русский язык, Бруно Грёнинге, называется «Феномен Бруно Грёнинга». Там 3 серии. Первая серия о его жизни, как этот мальчик с детства, в общем-то, обладал какими-то свойствами, и потом, как он, в общем-то, стал просто от того, что он говорил, а на него собирались стадионы, чтобы его послушать. Люди на этих стадионах, в общем-то, выздоравливали. Диабеты проходили, раки проходили, артриты проходили, в общем, много разных болезней проходило. И сейчас его дело живет и процветает, и во всех штатах, вообще во всем мире есть, даже в Новой Зеландии, в Австралии есть эти кружки друзей, они так называются, круг друзей Бруно Грёнинга, и все эти люди, которые там участвуют, они называют друг друга только как друзья. Мой друг такой-то, а мы собирались с друзьями, и они друг другу желают добра и желают, естественно, здоровья. Поэтому, если вы понимаете по-английски, я вам предлагаю посетить это мероприятие. Значит, есть контактный телефон. Я все не буду телефоны зачитывать, потому что на каждую локализацию есть свой, но телефон вы можете, запишите 1-773-677-7307. Значит, 6 октября, это понедельник, в Palace Heights будет лекция вечером. Затем во вторник, 7 и во вторник, 14 тоже будет в Арлингтон Хайтс 2 встречи. Вы можете тоже туда прийти, это бесплатный вход совершенно. Если захотите сделать донейшн, то вы можете это сделать. Потом в среду 8 это будет уже в Чикаго, в на Ирвинг Парк Роуд, там есть публичная библиотека. В пятницу 10 это будет в Глен-Эллен, тоже будет в библиотеке. В общем, вы, безусловно, можете найти время и место, куда вы можете пойти и послушать. Я поставила это на свою персональную страницу, как Елена Коулс, на Фейсбуке. Поэтому там просто стоит эта афиша. Вы можете посмотреть, прочитать и выбрать место, которое вам более всего удобно. И я все-таки предлагаю вам пойти послушать, потому что он будет рассказывать очень интересные вещи о людях, которые уже много лет. Бруно покинул этот мир, по-моему, в 51 и 52 году, но во всяком случае уже очень давно.
а количество его друзей увеличивается. Люди, которые помогают себе и другим, их становится все больше. И вот эта доброта, которая идет от этих людей, она помогает очень многим выздороветь. То, чего не делают фармацевтические препараты. Поскольку я сторонник именно вот такого подхода, то вот я вас и агитирую, пожалуйста, пойдите, послушайте, что он говорит, потому что, это... Вы даже можете почувствовать какое-то улучшение своего состояния, просто слушая эту лекцию, потому что очень много людей во время всяких таких лекций просто брали и выздоравливали. Может быть, это звучит как какой-то бред, но посмотрите вот этот фильм «Феномен Брюна Грёнинга». Он есть на русском языке на Ютубе. И вот 2 и 3 серия, там просто люди выступают и про себя рассказывают, какие они были больны, что с ними было, что они сделали, о чем они подумали, как они попросили Бруно их вылечить. И вдруг, сюрприз, они выздоравливали. Это чудо, это, наверное, невозможно в это поверить. Но поскольку это тысячи людей, понимаете, это не 2, не 3, а тысячи людей, то, естественно, на это следует обратить внимание. Поэтому, когда говорят, что это все там про что угодно, это все выдумки, это все не так, я не считаю, что если что-то случилось хорошее в этом мире, что это просто так. Я в это просто не верю. Потому что, когда человек выздоравливает, это значит, что он перестроил все свое нутро. Он перестроил свои волновые колебания своих ДНК, потому что ДНК колеблется. Он перестроил отношение к этому миру, отношение к другим людям. Вы можете в это не верить, значит, вам это не надо. Это ваш выбор. Повторяю, это селекция. Понимаете? Идет селекция, громадная селекция. Нас действительно стало слишком много. Так пусть останутся те, которые добрые, которые помогают, которые понимают, и которые хотят с вами и для вас работать. В прямом смысле этого слова, в хорошем смысле. Не горбатиться на вашей свинофабрике, а действительно помочь вам выздороветь. Таких людей очень мало. И вы их нужно найти, холить или лелеять и беречь контакты с ними. И если вы пойдете на эту лекцию, вы, безусловно, таких людей там встретите. Я вас слушаю, пожалуйста, вы в эфире. Телефон, пожалуйста, еще раз скажите, 773. Сейчас, один момент, сейчас вам скажу. 773 677 7307. 07? Да, 7307. Спасибо. Есть в Чикаго, так что можно и в Чикаго посетить тоже эту лекцию. Хорошо, спасибо. У меня не так много времени, но я хотела бы вам сказать о детях, которых я очень, так сказать, люблю. Я смотрела свои журналы, я же журналы издавала много-много лет, 15 с лишним лет. И я нашла журнал, я не знаю, кто на Фейсбуке увидит. Этот журнал, он вышел в апреле 2012 года. И видите, эта цветная обложка посвящена аутизму. И здесь который ребенок как будто как за стеклянной стеной. Здесь дети, которых закрываются от теток с иголками. Здесь отравленные всякие газы, потрясающие красоты отравленные конфеты и фрукты, и даже территории, на которых ходить просто нельзя. И тогда журнал вышел в апреле 2012 года, здесь было написано статистические данные. Сегодня 1 из 88 рождающих детей в США заболевает аутизмом. Сегодня, в 2025 году, 1 из 31 ребенка заболевает аутизмом. И главная причина, к сожалению, опять же, это необдуманное иглоукалывание, на котором зарабатываются большие деньги. Прежде всего на самих уколах, а потом
Мы будем лечить этих детей до потери пульса всевозможными препаратами. Я один раз была, меня пригласили, и очень хорошо, что я поехала, хотя, наверное, если бы я знала, что увижу, не поехала бы ни за что. Пригласили посетить дом, таких несколько домов. Это обычные такие небольшие домики, которые у нас здесь на территории нашего Чикаго-ленд имеются. И там живут дети, они либо умственно отсталые совсем, большинство, или аутичные дети. Они практически не говорят, очень плохо коммуникируют. Дай бог, что если они умеют за собой как-то ухаживать, ходить на горшок. Вот. И они живут там одни, и с 2 или 3 надсмотрщиками, которые такие здоровые мужики, потому что дети могут быть эти агрессивные, это в основном подростки, конечно, вот, и сила нужна противостоять им, и которые им там варят кашу, кормят их, и эти дети, смотреть их невозможно на них. Один мальчик, у меня даже есть фотография, просто лежал на полу, вот, значит, скорчившись, он просто лежал на полу. Потом, там у него были проблемы, и я сказала, дайте, привезите его ко мне в офис, мы попробуем там что-то сделать. Его привезли ко мне в офис, и он тоже лег у меня сначала в коридоре на полу, потом уже в моей комнате, в кабинете на полу лежал, скорчившийся, знаете, вот ручки-ножки поджал, хотя ему лет, наверное, было 12, я так думаю. Это кошмар. На этих детей без содрогания смотреть невозможно. Многих этих детей родители бросают. Это понятно. Это невообразимый труд. Я много раз говорила, что те родители, которые борются за своих детей, не жалеют ни своих сил, ни своего времени, ни своих денег. Это герои. И, как правило, если они борются, у них получается. Понимаете? Вы отдаете своему ребенку свою энергию. То, чего у него не хватает. Но, конечно, это дорогое, если можно так сказать, удовольствие. Потому что этим детям очень много нужно. Им нужна определенная диета, определенные продукты, нужно проверить, на что они чувствительны. К сожалению, на многие эти тесты, они все дети в основном находятся на публикейте, но и даже индивидуальные страховки, в общем-то, это не оплачивает. И постоянно нужно что-то искать новое. Вот сейчас, вот благодаря вот этому решению, что Publicate будет оплачивать лековарин, я думаю, что этим детям можно будет больше помочь. Потому что до этого основным направлением был вот этот вот определенный форма B12, но он некоторым помогал, а некоторым нет. Но мы все же разные, и нужно пробовать. Это не только при аутизме, это, допустим, при онкологии. Те люди, которые знают, что они верят в свои силы, и которым ничего не жалко, и которые честно относятся к тем событиям, которые произошли у них в жизни, и не скрывают, там, тут чуть-чуть не досказал, тут чего-то спрятал, тут чего-то, так сказать, своровал где-то, то они, как правило, избавляются даже от очень серьезных, страшных проблем. Я вас слушаю, вы в эфире. Здравствуйте. Да. Уважаемый доктор, а вот как вы думаете, Бруно бы мог таким детям помочь? Вы знаете, Бруно ведь... теория и философия Бруно была и есть всех, кто в этом круге состоит, это то, что вы свою проблему отдаете Бруно. Угу. Бруно посредник между высшими силами и вами. И вы его просите: Бруно, забери там у моего сына, там, я не знаю, рак, или забери у моего сына диабет, забери у меня какие-то мои собственные там проблемы, артрит, гастрит. Но вы должны это делать с открытым сердцем и с открытым, знаете, здесь определенный должен быть настрой. Поэтому вот этот круг, который собирается, вот я, допустим, состою в 2 кругах. В одном я не могу участвовать, потому что это российский круг. У меня из-за разницы во времени я практически не могу в них участвовать, потому что я не могу в 2 часа ночи выходить на связь. Вот. Иначе у меня весь день будет потом разбит. А вот наш американский круг, я выхожу практически каждую неделю, мы встречаемся на интернете.
И это всегда очень интересно, всегда это полезно, это всегда ты слышишь, кто-то другой что-то достиг. Я считаю, что это очень полезно. Если вы не верите в это дело, можете поучаствовать, послушать, посмотреть. То есть, чтобы оно как бы помогло, нужно верить. Иногда не нужно. Если вы посмотрите, опять же, фильм, я вам призываю, посмотрите все-таки фильм «Феномен» Бруно Грюнинга, вы увидите, что там люди, которые просто там с соседкой пришли там на этот митинг, а Бруно там что-то говорил. Но Бруно все время говорил о высших силах, о Боге. Но это когда он был жив, а сейчас же его нет. Но все равно его идея-то осталась такая же. Как бы дух его должен быть, да. Идея же тоже то же самое, что... И поэтому он говорит, у вас есть много всяких проблем. Я могу вам помочь, я передам ваши проблемы наверх. А как вверх решит... И вы посмотрите, там был человек, который не ходил, вообще не ходил много лет. Он вдруг встал и пошел. И это не подстановка, знаете, как он есть там... это не... Как не тут нам великий, великий, тут помните, там сколько, 20 лет назад или 25 лет назад к нам сюда приезжал великий шаман Сибири в перьях с бубном. И плясала у нас на сцене за большие деньги, билеты продавались за большие деньги под музыку Высоцкого. Это катастрофа полная была. Мы даже журнал, у меня есть журнал, в котором мы все это описали. А потом он в конце, как положено шаману, потому что шаман очень на большой энергии, там энергию себя выдавливает, и потом он упал и как бы должен был отдохнуть. Вот он упал под бубен свой и Высоцкого, и потом, что случилось, он 2 секунды полежал на полу и встал, и покланялся. И все ему похлопали. Но зато начали покупать его всякие эти диски и так далее, и так далее. Поэтому а потом оказалось, я через несколько лет узнал, что это вообще не шаман, которого привезли из Сибири, а какой-то мужик из Бруклина, который в перьях. Это просто спектакль был. Да, на котором сделали деньги. Они его провезли по Америке. Сделали ему эти там перья. Потому что настоящие шаманы, они что-то делают. Нет, он что-то делал. Он там бубен свой... то, что он бубен гремел, это понятно. Но я имею в виду, что настоящие шаманы лечили там свои... Да, конечно, у них же есть возможность это делать. А у этого ничего не было. Он просто прыгал там. Я же говорю, он прыгал под музыку Высоцкого. Я не помню, какая это была песня, но вы сами понимаете, что никакой шаман под Высоцкого плясать не будет. Это понятно. В общем, как-то так. Спасибо, что вы позвонили. Так что будьте здоровы. Да, спасибо. Да, всего доброго. Ну что ж, у нас программа продолжается, и сейчас мы перейдем на другую тему. За здоровье, хватит за упокой. Поэтому мне всегда нравится, когда к нам в студию приходит доктор Татьяна Технерядова, и она нам сейчас будет рассказывать, как нам быть здоровыми. Здравствуйте, доктор Лена, здравствуйте, дорогие радиослушатели. Я доктор-натуропат, я не лечу лекарствами. Сделаю небольшое отступление, потому что к нам присоединяется много новых радиослушателей, которые не все знают, потом звонят и спрашивают, как лечить что-нибудь с лекарственными препаратами. Это к вашим докторам, а ко мне больше о профилактике. У нас сегодня достаточно интересная тема нашей передачи. Доктор, рискнете попробовать? Да я всегда, я на себе Я что только не пробовала. Я что на себе не пробовал, я себе ногу резала на 3 месяца, чтобы проверить. Видела ногу мою, да? Чтобы доказать, что... Попробовать надо было, я вам объясню, почему. Я сейчас покажу препарат. Я раскусила, спасибо, потому что я эти капсулы не брала, вкусненькие. Да, вкусненькие, но не оливковое масло, правда? Есть привкус. А мне нравится, он такой немножко такой горьковатый, очень вкусненький. Скажем так, душистое такое масло, достаточно очень душистое. Это масло черного тмина. Его можно же не раскусывать. А почему? Вообще его не нужно раскусывать. Да? В идеале. Нет, доктор, это все нормально. Я специально предложила вам раскусить. Прежде чем рассказывать вообще о масле черного тмина, почему я предложила доктору раскусить, у меня есть хороший приятель, который
заканчивал, по-моему, в России мединститут, потом в Израиле. И вот он с этим маслом, скажем так, имел много дел. Доктор с высшим медицинским образованием, доктор, не натуропат. И вот он сказал, что он раскусывает капсулы и жует их. Дело в том, что эти капсулы полезны не только вовнутрь, но еще и в ротовой полости. Они снимают воспаление, десневое воспаление. Но я попросила вас принять это масло и раскусить капсулу. У меня есть еще оно в жидком виде, я сейчас тоже покажу. Это просто пить. Это пить. Да, а это в капсулах. Ну, кто как А любит, вкус и такой смотря же? с каким... Да, вкус такой же. Это я дала вам для того, я вот ехала. Дело в том, что мы это масло получили буквально несколько дней тому назад. И я взяла с собой в машину, и я решила все-таки, прежде чем предлагать своим пациентам, я должна попробовать там масло. Я попробовала 15 минут тому назад. Прежде чем предлагать пациентам и даже рассказывать об этом масле, а это масло уникальное, ему тысячелетия, его целебным свойствам, я должна была убедиться, что там не оливковое масло. К сожалению, многие компании, которые не проверяют, у нас натуральные препараты, чтобы вы знали, в Америке не сильно проверяют. Проверяют тогда, когда уже кто-то там свистнет, скажет, что что-то случилось, у кого-то возникла аллергическая реакция. Такие ситуации были, и тогда начинают проверять, что там что-то не доложили или переложили. Здесь действительно масло черного тмина. Можно прочитать и можно попробовать. А чье это производство? Это Индия. Это Индия, и если вы обратите внимание на название компании, это изготавливали специально для нас. Поэтому я его проверила. Компания уже проверенная. Полгода до этого мы заказывали у них валерьяну таблетки желтенькие, к которым мы привыкли. Учитывая, что сейчас затруднен привоз импорт каких-то препаратов определенных, валерьянки одно время не было, ее сложно было привезти, и мы пошли на такой вот, в общем-то, путь. Мы прислали в Индию обычную валерьянку желтенькую, и мы ее сделали сильнее, она у нас есть, она не 20 миллиграмм, а 120 миллиграмм, то есть одной таблетки вполне достаточно, чтобы успокоиться. У нас есть, и если вы заметите, да, это изготовлено для нашей компании Herb USA, это наша компания, которая закупает во многих странах Европы, Азии, Израиля, наших бывших стран СНГ и так далее. И в том числе мы сотрудничаем достаточно тесно с Индией, мы берем у них сиропы, натуральные сиропы, в том числе противоаллергические сиропы, очень хорошие. При мокром кашле, при сухом кашле, детские, взрослые. Вот они выпустили аллергический сироп, пациенты попробовали, сказали, работает. Я могу рассказывать много, но я хочу вернуться к маслу. Значит, масло должно быть качественное. Прежде чем о нем рассказывать, об этом масле, о каком-то другом, это масло должно быть, оно должно работать. У нас есть оно в капсулах, оно есть уже в нашей аптеке, мы туда уже доставили вчера, и оно есть в жидком виде. Масло... Доктора, как лучше? В жидком виде или было капсуле? еще тысячелетия тому назад, и его нашли в гробнице Татон-Хамона. Мне это вот слово нравится, я его читала когда-то. Но Татон-Хамон мне ни о чем, честно говоря, не говорит, кроме того, что мы все знаем, что это там какой-то фараон. А вот Авиценна для меня уже поближе. И я люблю иногда открыть книжечку. У меня есть такая старая книжечка, но она не во время Авиценны выпускалась, наверное, ей уже много-много лет. Там есть очень интересные советы, в том числе и по маслу черного дерева. Значит, по поводу приема сейчас я расскажу, как лучше, для разных целей. Дело в том, что почему это масло вообще такое уникальное? В нем более 100 полезных компонентов. Вот представляете, мы берем витамины, там, 20-30 компонентов. У нас есть шикарные витамины. Наши американские проверенные компании, профессиональные компании, витамины, минералы, аминокислоты, травы, пробиотики, но не 100 компонентов. Вот 100 компонентов я даже затрудняюсь сказать, в каком препарате я встречала такое количество полезных компонентов. Это и витамины, это и минералы, это и омега-3, это группа B обязательно для нервной системы. Кроме омеги-3, омега-6, жирные кислоты для работы сердца и так далее, и так далее. Для чего это масло? Вот ближе уже, так сказать, к телу, ближе к человеку, как мы его можем использовать и почему я вообще сегодня, еще тепло на улице, начала о нем говорить. Я об этом масле всегда вспоминаю ближе к осени.
И мы когда-то закупали его в Турции, это масло, очень много, там тоже оно достаточно качественное, это масло. И закупали его именно, вот начинали употреблять именно вот в конце сентября. Поэтому сегодняшняя передача, когда вы меня спросили, о чем мы будем рассказывать, у меня даже не возникло сомнения, что несмотря на то, что на улице тепло, это же не вечно. День-два, неделя, и начнутся простудные заболевания. И вот это масло, которое обладает вот таким немножко пряным вкусом, ну, так сказать, что оно очень вкусное, я не могу, но оно не неприятное. Мне нравится, у меня вот во рту очень... Вот такое после вкусия остается достаточно надолго, поэтому если у вас есть, как я уже сказала, проблемы в ротовой полости, такие как гингивит и пародонтоз, это масло помогает снять воспаление, особенно после чистки зубов, или вот осенью, весной, когда воспаление десневые возникают, вы можете его пожевать или взять в жидком виде и как бы пополоскать рот и потом глотнуть. Это первое. Значит, второе. Для иммунитета масло помогает реже болеть в период простуд. Оно обладает очень сильным свойством как антиоксидант. Оно обладает противовирусным действием. Вот почему об этом масле я сегодня начала говорить. Ну, кроме остальных полезных свойств, о которых я еще остановлюсь. Если вы собираетесь в дорогу, если это замкнутое пространство, не просто куда-то поехать в машине, собирать грибы там, или подышать свежим воздухом, а именно вот самолет вы выбираете, за неделю до этого попринимайте масло, это вас избавит от чихания, кашляния или во время отдыха, или когда вы возвращаетесь. Там было тепло, здесь будет уже холодно через неделю-две, вы можете его взять. Ну, далее, если вы пожилой человек, если вы часто болеете, или если вы не хотите заболеть, ну, в общем, попейте это масло, повысьте свой иммунитет и не будете, даже если вы заболеете, то или иное простудное заболевание пройдет намного легче. Я часто принимаю это масло и достаточно редко болею, скажем так. Далее, это масло очень любят, ну, скажем так, образованные мексиканцы. Я вам скажу, почему. Я даже такой вот у меня фраза выскочила. Вообще у мексиканской популяции очень часто есть заболевания желудочно-кишечного тракта, гастрит. Я не знаю причину, я не вдавалась в подробности, но очень часто они приходят с этим, и они вот ищут масло. И когда я разговаривала с ними, насколько это было реально договориться, значит, для тех, кто не совсем знает английский язык, но тем не менее они лечат заболевания, вот очень оно популярно у них, потому что они лечат заболевания такие как гастрит, как язва и так далее. Масло черного тмина улучшает пищеварение, заживляет слизистую желудочно-кишечного тракта. Отойдем от передовых мексиканцев и все-таки вернемся к научным исследованиям. А сейчас масло черного тмина уделяют достаточно много внимания и много научных работ, лабораторных исследований, которые доказывают, что масло черного тмина действительно улучшает пищеварение, лечит заболевания желудочно-кишечного тракта, улучшает обмен веществ и облегчает работу у кого там непереваривание и так далее, особенно после хелиобактера. То есть вот вы пролечились, или вы не лечились, или вы хотите уменьшить титр хелиобактера натуральным путем, попринимайте, попробуйте, посмотрим, как вы себя будете чувствовать. Я надеюсь, что намного лучше. Дальше. Сердце и сосуды. Поддерживает нормальный уровень холестерина. У меня часто пациенты спрашивают, если у меня нормальный. Ну, значит, нормально, значит, оно окажет свое антиоксидантное действие, стимулирующее, то есть оно не навредит. Чем хороши вообще натуральные препараты? Они практически не обладают побочными эффектами. Масло черного тмина не рекомендуют принимать беременным женщинам. Почему никто толком не пишет? Ну вот не рекомендуют. Во всяком случае рекомендуют посоветоваться с врачами. Далее, если у вас кожные заболевания, ну, пойдем к жидкому маслу. На жидком масле, на растворе, масло, 100% масло, редко можно такое найти, 100%, значит, оно для skin disease, для заболеваний кожи. При заболеваниях кожи, любое заболевание кожи, попробуйте воспользоваться этим маслом, и, возможно, это вам пить не или надо мазать? Мазать. И пить, и мазать. Ну, вообще, мазать. Это масло можно и вовнутрь, и наружу.
наружу. Далее, ну, антиоксидант мы уже говорили, противовоспалительное мы говорили, желудочно-кишечный тракт мы говорили, противовоспалительное говорили, антибактериальное, кстати, диуретик, но это еще не все. Если у вас сухая кожа, вы можете им воспользоваться. Если у вас пигментные пятна, если у вас некрасивая кожа, морщинки и так далее, попробуйте добавить в свои маски, в свои крема буквально несколько капель. Далее, если вы хотите, чтобы ваши волосы выглядели красивыми, пышными, ухоженными, не ломкими, добавьте это масло в свой кондиционер, или его можно просто так использовать. Вместе советуют с кокосовым маслом или с облепихом пополам, потому что это масло достаточно концентрированное. Еще раз вам покажу в камеру. Вот это масло, оно жидкое, и вот такое масло я не показала в капсулах, которые заставила вот доктора проживать, попробовать просто вкус. Далее, если вы простыли, все-таки возвращаюсь к простуде, потому что ну вот рассказываю все, что я знаю про это масло, эмоций очень много, оно классное, оно хорошее, и оно действительно работает. В утренний чай с медом добавьте ложечку масла, жидкого масла, не капсулированного, кстати, капсулы из натуральной желатина, то есть это веганские капсулы, тут ничего нет тоже плохого, и оно тоже 100% масло. Но вот жидкое можно добавить в чай, оно вас согреет, а оно не даст вам заболеть. И вот утренний чай с медом даст вам энергию на целый день. Кроме всех его полезных свойств, о которых мы говорили, вы еще получите и энергию. У нас есть звонок, доктор, давайте возьмем. Давайте ответим. Пожалуйста, говорите, мы вас слушаем. Вы в эфире. Доктор, скажите, пожалуйста, Black Seed Oil, это вот это масло черного тмина или это что-то другое? Нет, это Black Seed Oil. Это все правильно вы сказали. Да, это просто... так оно по-английски звучит, да? Да. Это просто передача на русском языке. Вот, да, у нас флаконы, безусловно, на английском, но я уже перевожу на русский язык и рассказываю о нем дальше. Уникальное свойство. Вот смотрите, масло там противовоспалительное, антиоксидант, дает энергию, но вместе с тем, если у вас проблемы с нервной системой, если у вас стресс, если вы плохо спите, вы можете тоже принимать это масло. Ну, действительно уникально, да? Днем энергия, ночью не возбуждение, а именно улучшение сна. Оно мягко расслабляет и дает возможность вам уснуть. Ну, давайте представим, что уже все начали кашлять. Наступила простуда. За окном уже нет такого солнышка, а именно такой дождливый день. Попробуйте это масло. Вкус, можно сказать, такой терпкий немножечко. Не знаю, вот я до сих пор у меня во рту, а мне нравится. Оно терпкое, но оно пряное. Оно достаточно пряное, оно не неприятное. Попробуйте это масло. Эти масла, я повторю вам, еще есть в нашей аптеке MedUSA Pharmacy, которая находится по адресу 333 83 дорога. Это на пересечении 83 и 60 дорог в городе Манделайн. Еще раз, 333 83 дорога на пересечении 83 и 60 дороги. Такое бордовое здание, вот наискосок от магазина Алов. Очень часто наши пациенты заходят в Алов и спрашивают, где аптека. Новые пациенты. И им показывают вот наискосок. Это близко, можно пешком перейти дорогу. Более подробную информацию вы обязательно получите в нашей аптеке. Еще раз я покажу вам это масло Black Seed Oil или масло черного тмина. Для тех, кто нас смотрит, уникальное масло. Про это масло говорили, сейчас дословно не скажу, но смысл был такой, и у Авиценны это упоминалось, что это масло средство от всех болезней, кроме смерти. Вот высказывание было такое. Ну, действительно, хорошее масло, хорошее средство для того, чтобы оставаться здоровыми. Можно еще так сказать, что масло черного тмина – это сила природы в каждой капле. И на самом деле даже природных, как я уже сказала, средств не так много с таким богатым оздоравливающим эффектом. Вот у нас речь шла о масле черного тмина, и у нас остается еще немножечко времени.
И я хочу... Нет, у нас еще есть немножечко времени, вы Я можете разделила поподробнее. пополам, поподробнее. У меня есть еще одно масло, о котором я хочу рассказать. Мы несколько передач тому назад я рассказывала о препаратах на основе масла орегано. И это масло, скажем так, менее известно. Ну, оно становится популярным, скажем так, не со времен Тутанхамона. Греки, допустим, там Израиль, арабы и так далее, они более такие турки, они более к маслам, они ближе к маслам, они ближе к природе в этом плане, чем мы. И для нас эти масла достаточно редкие. То есть мы привыкли там масло расторопши для волос, я не знаю, масло лимона, масло мяты, масло мелисты, репейное, вот, да, хорошо, с крапивкой, с ромашечкой, у нас все это есть, можете прийти, пожалуйста. Но вот такие масла, как масло черного тмина или масло орегано, они достаточно редкие. Они разные. Что их объединяет? Масло орегано и масло черного тмина – это два масла, которые хорошо помогают остаться нам в период простуд. Они обладают очень сильным антиоксидантным свойством и иммуностимулирующим. В период простуд оставаться здоровыми. То есть люди, которые не хотят болеть некогда. Жизнь прекрасна и удивительна. Надо работать, надо наслаждаться жизнью, отдыхать. Для того, чтобы спокойно выпить утром чашечку чая, не думать о том, как я себя плохо чувствую, вы можете воспользоваться одним из этих масел. Поэтому я сегодня объединила этих два абсолютно разных, с разным составом масла. Масло орегано называют еще горной радостью. То есть это масло, масло орегано, кстати, это его используют, орегано листики вы видели, да, его используют очень много в кулинарии. Опять-таки, мы не так часто, может быть, но его можно встретить как приправу. Оно растет разных видов. И вот то масло, то орегано, которое используют в пищу, и то масло, которое используют само растение в сапплементы, в БАДы, в продукты натуральные препараты для улучшения вашего здоровья, они немножко разные. Это немножко разные свойства. Масло орегано обладает очень сильным антимикробным действием. И не только антимикробным, противовирусным и противогрибковым свойством. Но орегано же на Руси, что говорится, в Киеве, там давно принято же душиться наша. Душиться. Но вот немножко... Не душиться не от того, чтобы задушить себя, а то, что это просто трава, пахнет. правильно сказали, это душиться, и ее применяли для чего? От кашля. Ее меньше так использовали, она не была так известна, как сейчас на это уделяют внимание. И я вообще родилась в Украине, я жила всю жизнь в Белоруссии. Честно говоря, душицу я знаю, что она была от кашля. Скажем так, я впервые услышала об орегано много-много лет назад, когда только приехала в Америку. И не помню, кого я слушала, что вот орегано, я такое оригинальное слово услышала, да, слово. Что оно противостоит его или ее, я не знаю кого, оно нашли на этих площадках, где взрывали атомные бомбы, и единственная такая трава, которая выросла там, это могла расти, это была орегано. Она была стойкая против всех этих воздействий. Она сама по себе возможно, потому что она растет высоко в горах. То есть если это орегано, если это душица, которая собрана в горах, в натуральной природе, как утверждают, а утверждают не просто так, она обладает более сильными свойствами. Поэтому если взять просто приправу орегано или душицы в магазине, мы не получим тот эффект, который мы хотим получить. Значит, мы стали этим интересоваться, и мы работаем с компанией, профессиональной компанией, то есть это нельзя купить на Амазоне. Кстати, отвлекусь немножечко. На Амазоне много хороших вещей, можно покупать там туалетную бумагу, не знаю, корм для собаки. И то надо смотреть, какая компания. А вот и из чего этот корм сделан? Да. А вот натуральный препарат, все-таки надо, скажем так,
спросить у Гугла, насколько эта компания, у которой вы покупаете те или иные натуральные препараты. Я отвечаю сейчас на вопрос и ваш радиослушатель, и моих пациентов, как выбрать правильно натуральный препарат. Выбирайте, профессионально, выбирайте качественный препарат, а тогда вы добьетесь того эффекта, о котором я вам все время рассказываю, о котором я хочу, чтобы оно сработало. И Это цена не всегда низкая цена не всегда определяет высокое качество. Не всегда. На Амазоне есть препараты, допустим, вот я смотрела, я пыталась разобраться по поводу масла черного тмина, да, там есть цена, там, допустим, от 20 до $40, да, но я не знаю, какого оно качества, ни за $40, ни за 20, я не знаю. Я могу попробовать и сказать, есть там масло черного тмина, или туда только оливковое, еще не совсем хорошего качества. Скорее всего, канола. Благодаря антиоксидантным свойствам масло орегано тоже чистит наши сосуды и защищает организм от плохого холестерина. Препараты, которые нам назначают, лекарственные препараты для улучшения, для очистки сосудов, для снижения плохого холестерина, как правило, бьют по нашей, стреляют по нашей печени. Достаточно сложно. Если только по печени, доктор, а по мозгам такая. По мозгам тоже. Но я не буду отменять препараты, которые вы, доктора, назначаете. Я в этом не участвую. И я скажу так, что если это уже ситуация, когда человек, скажем так, у него повышенное давление, у него проблемы действительно с сердечно-сосудистой системой, и врач назначил лекарственные препараты, принимайте их, безусловно. Узнайте у врача, какие положительные свойства у этого препарата, какие отрицательные. И, возможно, принимая, допустим, вместе с ним орегано, мы немножко снизим токсическое влияние на вашу печень, на ваш организм, тех же препаратов, которые снижают, лекарственных препаратов, которые снижают холестерол. То есть одно мы лечим, другое калечим. Но у нас есть возможность не калечить, а как-то хотя бы нейтрализовать это отрицательное явление. Дальше. У масла орегано очень сильно антиканцерогенное свойство. Я не могу утверждать, что масло орегано лечит канцер, но если у вас склонность есть к этому, допустим, у вас в семейном анамнезе есть рак прямой кишки, и у вас есть там какие-то папилломки, полипы, которые удаляют периодически, попринимайте масло орегано, попринимайте масло черного тмина, возможно, что эти полипы, которые удаляют, будут нормальные и не будут в них не будет раковых клеток. Дальше. Орегано является хорошей защитой организма, как я уже сказала, во время холода, во время простуд. Всего 3 капли масла утром, если вы берете чистое масло, защитит ваш организм. Прямо в рот. Можно запивать. Масло орегано, оно такое щипит. Оно более концентрировано, менее приятное, скажем так, для меня, например, чем масло черного тмина, поэтому его рекомендуют тоже, не в чае, именно запить чем-то кисленьким. Допустим, теплая вода с лимоном, сок апельсиновый свежевыжатый, что-то такое из этого. Могу облегчить ваше состояние, ваши вопросы. У нас есть препарат оригоцилин. Само название, если вы цилин, да, чуть ли не бицилин, пенициллин, это природный антибиотик. У нас есть препарат на основе масла орегано, на основе вытяжки активных ингредиентов, достаточно концентрированная. Опять-таки, если вы не хотите болеть, или если вы часто болеющий человек, или если вы в замкнутом пространстве на лекциях, куда доктор Холс вас приглашала, соберется кто-то, кто не будет закрывать рот, а будет чихать. Мне одна пациентка сказала, она работает в предприятие, которое выпускает медицинские препараты. Она говорит, мы все в масках, но все равно все чихают. А я говорю, попринимай. Она принимает, во всяком случае, говорит, что не болеет. Периодически принимает масло орегано. У нас есть препараты, как я уже сказала, на основе орегано, в том числе олигоцилин. Для тех, кто не хочет принимать масло, это, скажем так, надо найти хорошее масло. Надо его
принимать чем-то, да, можно взять уже готовый препарат, который поможет вам не заболеть. Далее, вы почувствовали, что у вас заложенность носа, допустим, и вот начинает першить в горле. У нас есть препарат и от этого. У нас есть ориганов спрей специально для людей, которые не хотят пользоваться сосудосуживающими каплями, которые делают их слизистую носа, потом невосприимчивым ни к чему, и люди не могут дышать. А у нас есть натуральные препараты, натуральные капли в нос, их несколько, в том числе и на основе масла орегано. Есть на основе там, масла эвкалипта и так далее. Ну вот орегано, первое, оно защитит слизистую от внедрения вирусов и бактерий. Второе, она поможет вам избавиться от насморка и не навредит вашим сосудам носа. А люди, которые страдают, которые всю жизнь там, с детства капали сосудосуживающие капли, уже пришли к тому, те, которые ко мне обращаются, их достаточно много, к тому, что им приходится делать операции. В общем, достаточно сложно. У людей нос вообще, скажем так, не работает. Поэтому пользуйтесь больше натуральными препаратами, особенно, кстати, для детей. Для маленьких детей масло орегано не идет, но для детей постарше, пожалуй, вот спрей с орегано – это, наверное, один из тех препаратов, которые я посоветую хранить у себя в домашней аптечке, как и орегоцилин. Далее. Средства для откашливания, для того, чтобы у вас кашель, вот если у вас сухой кашель, опять-таки на основе орегано. Масло орегано обладает в малых дозах, внимание, седативным свойством, вот так же, как и масло черного тмина. У них То есть похоже. его заснул? У нас есть, нет, днем не засыпают. У нас есть препараты на основе орегано, которые помогают вам, вот, чтобы сон был более спокойным и более продолжительным. При увеличении лимфатических узлов, боли в горле, ушные инфекции можно вылечить, протирая маслом орегано. Вот такой еще срок. Дальше. Можно делать и нужно делать массаж подошв ног, массаж головы. Тоже, кстати, мазать ногти. Есть мази на основе масла орегано. Это альтернативный способ очищения от вирусных и грибковых инфекций. Масло чрезвычайно полезно вообще при любых простудных заболеваниях. При наличии полипов носовой полости, при гайморитах. Далее. Масло орегано можно использовать. У нас есть препарат, если на основе масла орегано в спрее, если у вас боль в мышцах и суставах. То есть вот тоже уникальный препарат, и к нему можно, уникальное масло, к нему можно, пожалуй, тоже применить ту фразу, которую я сказала в отношении масла черного тмина, поэтому я эти два масла абсолютно разных объединила в одну передачу, что, пожалуй, это препарат, который, это вещество, которое лечит все, кроме смерти. Действительно полезно при очень-очень многих заболеваниях. Возьмем, допустим, кожные заболевания, бородавки, грибки, прыщи, акне, герпес и так далее. Масло орегано. И опять-таки у нас есть много препаратов на основе этого масла, чтобы, только масла может быть недостаточно, в некоторых случаях добавляются еще другие травы и натуральные компоненты, которые усиливают действие масла орегано, в том числе, допустим, если это масло в спрее, я уже сказала, при боли в мышцах, боли в суставах, колено, локоть или это боль в пояснице. Это и обезболивающий эффект, и согревающий приток крови, который уносит ваше воспаление. Если так вот быстро сказать, как оно работает. Масло орегано помогает при лечении заболеваний желудочно-кишечного тракта. Вообще у масла орегано... Любых заболеваний? Желудочно-кишечных, как правило, те же, что я говорила при масле черного тмина, это гастриты, это там, где нужно вылечить слизистую. Но учитывая, что масло орегано обладает еще и противогрибковым эффектом, здесь мы получим, в общем-то, и эффект того, что если у вас там микрофлора кишечника нарушена,
тот же хелиобактер, то это будет достаточно хорошо попринимать его вовнутрь и избавиться от таких заболеваний, как гастрит, как повышенная кислотность. Его рекомендуют при повышенной кислотности, его рекомендуют при язвах и других заболеваниях желудочно-кишечного тракта. Дальше уничтожает грибки вот типа кандида, я начну немножко об этом говорить, поэтому можно его вот вовнутрь принимать. В случае потливости ног, ну, опять-таки, это, скорее всего, грибковое заболевание или атлетические ноги часто у подростков, которые не снимают кроссовки ни днем, ни ночью, приобретите для своего ребенка любой препарат на основе масла орегано, и вот между пальчиками помажьте на чисто вымытые ноги, буквально несколько дней запах исчезнет, и это защитит вашего ребенка от возникновения грибковых заболеваний. У нас совсем осталось мало времени, к сожалению, мне уже показывают буквально несколько минут. Я когда-то рассказывала в отношении грибковых заболеваний на ногтях, вот на ногах. Я периодически, не очень регулярно хожу в фитнес, скажем так, достаточно дорогой фитнес, один из самых дорогих фитнесов. И я зашла как-то в общую сауну, есть отдельная, для девочек и для мальчиков есть общая. И я обратила внимание, просто бросилась в глаза, я вообще на это обращаю внимание, что у многих посетителей сауны повреждены ногти. Выглядит, конечно, ужасно. Достаточно приличные люди собрались. Не то, что человек, который... И заразные. Да, да. И как-то меня вот это вот... Дабы вот этого не было, смотрите за ногами, смотрите за дорогими нашими мужчинами, мальчиками. В основном, конечно, больше мужчин, женщины все-таки чуть что сразу бегут и что-то делают. Но лечить эти заболевания, грибковые заболевания, очень и очень сложно. Это надо полгода-год принимать лекарственные препараты, которые действительно бьют по печени. Воспользуйтесь ореганом для профилактики. Даже вот у меня с собой в сумочке спортивной есть спрей, потому что все равно где-то там босиком ты вступаешь в фитнесе, и вы обезопасите себя от возникновения грибковых инфекций. Ну и несколько слов о том, где можно это все приобрести, где можно получить более подробную информацию. У нас есть вот такая вот папочка красивая. Я не взяла с собой препараты на основе масла орегано. Их много, их очень много у нас. Они все есть у нас в аптеке. У нас есть распечатки по этим препаратам. И наш замечательный специалист, грамотный, мудрый, добрый и очень хороший человек Марьяна Поплавский поможет вам разобраться, какой из препаратов на основе орегано поможет вам в той или иной ситуации. 333, 83-я дорога, на пересечении 60 и 83 дорог находится замечательная аптека Med USA Pharmacy. Аптека, которая стоит на защите вашего здоровья. Приходите, и мы обязательно вас проконсультируем, посоветуем, поможем всем, чем можем. Вам не надо будет стоять в очереди. Лекарства доставляются вам на дом. Пока вы приедете от врача домой, вы уже получите свои лекарственные препараты. И если надо натуральное, что-то натуральное для защиты вашего иммунитета, мы, безусловно, привезем вам и это. И все наши пациенты получают 30% скидку на натуральные препараты, которые находятся в нашей аптеке. Мне всегда не хватает еще немножечко, но я обязательно продолжу на следующей передаче. У меня много интересных тем, много интересных натуральных препаратов, которые обязательно помогут вам оставаться здоровыми. Спасибо. Доктор, огромное спасибо, что вы пришли. Как всегда, рассказали столько полезного, нужного, что надо уже бежать к вам в аптеку. Спасибо. Приходите, приходите. У нас через несколько месяцев будет очередной юбилей. Мы обязательно всех пригласим. Я потом чуть позже скажу вам об этом. Спасибо, дорогие радиослушатели. Любите друг друга, берегите друг друга. И самое главное, оставайтесь здоровыми. Это спасибо, очень доктор. важно. Спасибо. На этом моя программа заканчивается, но 366 продолжается. Не уходите с наших волн. Будьте здоровы. До встречи в следующую субботу. Всего доброго.